головой. Только из душа вышла. Очень жарко, поэтому я даже не сушилась, волосы не укладывала, просто вот так. Пью-пью-пью, пью-пью. Поэтому вот, мои миленькие, хотела узнать, как у вас дела. Просто с вами поговорить, сказать новости, которые я хотела рассказать. В общем, я беру отпуск от работы, не от видео. Беру отпуск от работы. На работе хочу поехать отдохнуть, потому что меня все так заколбасило уже. Вы даже себе не представить не можете. Просто подустала и хочу отдохнуть. Поехать уже, знаете, мне уже все равно на эти деньги. Когда жить? Просто хочется отдохнуть. Вот, сейчас я чуть-чуть можно. Ой, класс. Ну, кайфули, просто кайфули. Так не... Мне бы сейчас кричали: продует, продует, но никого нет. Так, и что хотела сказать. Боже, как хорошо, я не знаю, я так люблю жить. Так, есть такой прикол в интернете, знаете, как говорят люди, которые прошли какие-то тяжелые времена в жизни, знаете, солнце светит, как мне нравится жить, как вот в этом, вы поняли. Просто так хорошо, лето быстро пролетело, и хочется наслаждаться каждым деньком, каждым мгновением. Так, поеду отдохну. Просто у меня из-за работы, из-за нервного напряжения очень сильно у меня проблемы со спиной, с шеей, и она не поворачивается влево так, как бы я хотела. И невропатолог сказал, что мне нужен отдых, курс пропить, проколоть, лекарств, массажи и так далее. Хотя, знаете, столько мудрецов, ну, там, когда общаешься на работе, они говорят: да тебе надо к мануальному терапевту. Я люблю вот это хрусь-хрусь, но в моем случае мне невропатолог сказал: ни в коем случае никакого хрусь-хрусь, особенно для твоей, так, что у нас тут? Для твоей шеи. Дали мне такие рекомендации: легкий массаж, а лучше эту, ну, как такие, как ЛФК, такие. Вот. И такие вот упражнения мне надо, как ЛФК, только там специальные упражнения, и челочка подсыхает, надо уже уложить ее. Ну ладно. Вот. Всякие упражнения делать. И я, естественно, это все буду делать. Там у меня есть и, ну, лежанка, лежачок, коврик специальный такой для фитнеса, всякие роллы миофасальные, как он там называется, такие с пупырышками, на которых я катаюсь, как блинчик, как пельмешка в масле, если честно. Господи, как это выглядит смешно со стороны. Там всякие шпагаты, если что, я ничего не умею, но стараюсь. Это все карикатурно, ну ладно. Я вообще не понимаю, я так завидую девочкам, какие же они молодцы, у которых мобильный тазобедренный сустав. Это не моя история. Может быть, в будущем моя, но пока нет. Так, извините, мои любимые, за то, что видео прерывается, там склеечка будет, просто мне с работы звонят, а я игнорирую. Так, вот поеду в отпуск, буду заниматься собой, спинкой, выходить с вами на связь. И вот так вот.
лавировать.